Ты помнишь помидоры за окном? И дермантину старого дивана. Мы повстречали тебя сегодня за углом и полюбили вдвоем после первого стакана. Мы повстречали тебя в натуре за углом и полюбили после вдвоем после первого стакана. И наша дружба была не разлей вода. Покойный Саня был мужик, что надо. Он, как и я, откинулся тогда. И тоже падла напивался в натуре до упаду. Он, как и я, откинулся тогда. И тоже напивался падла до упаду. Но как-то раз тебя он оскорбил нехорошими матерными словами. Кричал я: «Саня, ты ее не трожь!» А он бил ее ногами. Тебя я по щеке ладошкой бил, а ты меня, паскуда, блядь, ногами. Кричал я: «Саня, ты ее не трожь!» Она не блядь, а он уже не слышал. Он налетел на мой бандитский нож. Мне Саню было жаль, но так уж и вышло. Кричала ты, что весь диван крови, что за окном завяли помидоры, что за нами едут, скоро приедут менты. Я отвезу, и окажемся мы снова в зоне. Это мое личное. Свои слова? Да. И музыка. Две песни в этом поставили.